Всем привет! Я решила обучиться монтажу, поэтому сюда я буду укладывать свои работы, возможно, процесс самих работ. Так что да, выполняла работу я в Филморе, но мне вообще не понравилось, ужасно, слишком много но. Сначала мне понравилось, но потом я поняла, что нет, это очень далеко от идеальной программы, так что можете мне что-нибудь посоветовать, буду рада. Да, всем спасибо, всем пока.